по рукам, телефон на всех голосах говорит пока. Пора. И пальто на гвозде, шарф в рукаве и перчатки в карманах шепчут: подожди до утра, до утра. То странный стук зовет дорогу. Может, сердце, может, стук в двери. И когда я вернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: я опять на вокзал, я опять к местам, я опять проводник выдаст белье и чай. Я опять не усну, я опять сквозь грохот колес мне послышится снова.